Вот такой вот звук издает сейчас мой жесткий диск. Послушайте внимательно. Но самое что интересное, в утилите специальное показывает, что все с ним нормально. Но это уже не нормальное явление. Если у вас такой вот звук издает жесткий диск, тогда что я рекомендую в первую очередь сделать? Заменить SATA кабель, вот он красненький, видите, вот он. Попробуйте подключить другой. Возможно, этот кабель вышел из строя, бывает такое. Если после замены кабеля происходит все то же самое, тогда ваш жесткий диск пора уже менять. Поэтому позаботьтесь о том, что нужно из него извлечь все важные данные на другой носитель и дальше приобрести себе жесткий диск HDD, либо SSD диск. Я рекомендую покупать SSD диск. Вот смотрите, сейчас я SATA отключу, и этот звук исчезнет. Все, звука нет. Но я так не рекомендую делать, нужно компьютер выключать. При подключении SATA кабеля опять этот звук возобновился. Либо переподключить питание жесткого диска, найти питание другое, подключить, возможно здесь какая-то проблема. Но скорее всего вашему диску уже приходит конец. Я уже подкидывал другой SATA кабель и другое питание, все равно он выделывается. Поэтому рано или поздно я потеряю там информацию. Я себе купил уже новый SSD диск, распаковку я его снимал в прошлом видеоролике. Поэтому я его уже установил в компьютер и сейчас буду скидывать данные с этого проблемного жесткого диска на SSD диск. Ну и этот проблемный жесткий диск я уже больше не буду использовать, он пойдет на свалку. Вот я открыл утилиту Crystal Disk Info. И смотрите, все жесткие диски у меня хорошо показывают, то есть никаких проблем. Как пользоваться этой программой, я записал отдельный видеоролик, вот он. Ссылку на него я оставлю в описании, также в конце видео появится рекомендация. Можете посмотреть и проверить свой жесткий диск. Не спешите выбрасывать этот жесткий диск. Внутри этого жесткого диска находятся очень классные магниты. Вот так вот они выглядят. Поэтому они мне пригодились в ящике для инструмента. Вот я их кидаю, намагничиваются отвертки и соответственно они мне приносят пользу. Поэтому не спешите выбрасывать жесткий диск. Рекомендую разобрать его и использовать магниты по вашему назначению. Ребят, это непонятная ситуация в мире. YouTube возможно скоро заблокируют либо как-то его ограничат. Поэтому сейчас все блогеры переходят в Яндекс.Дзен и в Рутуб. У меня там также есть каналы, переходите, подписывайтесь, чтобы не потерять со мной связь. Если у вас какой-то срочный вопрос, рекомендую задавать его через мою группу ВКонтакте. Вот нажмите кнопку сообщения и напишите его. Всем спасибо за просмотр, всем пока.